Привет всем нашим подписчикам. Очередной выпуск будни сервиса. Сегодня у нас такой вот случай произошел. Приехал человек с жалобами на то, что у него очень сильный хруст стоял при включении передачи и начале движения. В общем, не стал он сам ехать, вызвал эвакуатор, приехал вот на этом автомобиле. Автомобиль это Renault Clio. После того, как мы подняли автомобиль, после первичного осмотра мы обнаружили лопину на коробке. Естественно, звук шел от коробки. Коробка была вся в масле. Лопина в коробке явно ничего хорошего не предвещал. Вот мы видим сразу. Сейчас, кстати, снимаем первый раз. Крышку мы ее открутили, еще не снимали. Мы видим то, что лейку, лейка сломана, то есть явно тут вот обойма подшипника у нас. Подшипник — это обойма у нас от вторичного вала, задний подшипник. Вот отличный вообще случай, очень интересный. Скорее всего, на голодание не похоже, на масляное голодание не похоже. Вот видите, как шикарно все работает. Масляное голодание не похоже, что было. Лейка у нас на месте. В принципе, повреждения шестеренок нету. Втулка у нас не закисла. Крутится свободно. Вот. Скорее всего, просто был износ подшипника, затем он заклинил. Ну и уже дальше разбил, он начал люфтить, сепаратор лопнул, начался большой люфт. И, естественно, вал разбил коробку. Коробка в разрезе. Мы видим, что у нас шарики здесь. Видим обоймы сломаны, остатки наружной обоймы. Вот она. Остальные части все в коробке. То есть повреждения будут, я думаю, что колоссальные. Надо будет проверять все шестерни, каждый зуб просматривать внимательно. Вот так бывает. Выйду. Вот. Смотрите на нашем канале видео о ремонте этой коробки. Коробка JB3. Принцип ремонта этой коробки аналогичен на JB1 и JC5, JC3. Подписывайтесь к нам на канал и в группу ВКонтакте. Всем пока.